Next, I'd like to introduce the 8th Secretary General of the United States, Ban Ki-moon, who's going to talk to us about how to unite the international community to respond to the challenges of climate change. Your Excellency, Ваше превосходительство, господин президент Нурсултан Назарбаев, Excellencies, distinguished guests, ladies and уважаемые gentlemen. гости, дамы и господа, Salam Ashibam. добрый день. It's a great Для honor. меня это огромная честь. It's a great honor for me to be back to this Вернуться beautiful снова and wonderful сюда, country в эту after my прекрасную retirement и from the United замечательную Nations. страну после того, как я Standing покинул before пост you в and ООН, particularly и быть having здесь listened перед to вами, и fascinating выслушивая presentation by великолепные three previous презентации speakers тремя who has предыдущими presented спикерами, all которые говорили our life о том, 50 or 100 years какой later будет would be наша жизнь my через challenge. 30 или 50 And лет. И, maybe конечно же, most of мой your people, вызов и most моя of your сложная challenge задача, would и be большинство ваших what can I сложных задач present to you after заключается having в listened том, to such a что fascinating я могу представить presentation вам about после our таких future. восхитительных Sometimes, презентаций as a нашей Secretary General, будущей even жизни. today, Иногда, будучи I have been генеральным thinking some секретарем, и useless даже way, сегодня, я, I should наверное, думаю have been better if I were о том, что born было бы maybe лучше, 100 years если бы ago, я when time was родился not 100 лет moving, назад, just a и если standstill, бы время бы without any остановилось scientific и не двигалось development. так Or быстро вперед, I should не have имея better огромное been количество more productive научных if I were born достижений. Или было бы 100 более years продуктивно, later, если бы я when родился 100 everything лет, would have been на 100 лет позже, ready-made, когда все as было бы our distinguished уже scientists have presented. стабильным и таким At the same time, развитым, как I'd это было like представлено to нашими suggest that уважаемыми we need учеными. to С другой стороны, mind хотел бы and we также to have еще manage. раз There must be somebody напомнить о to том, что, manage конечно, something должен быть which are now кто-то, happening кто today and maybe tomorrow. мог бы управлять This теми is what процессами, которые происходят сегодня I и, can возможно, будут tell you продолжаться завтра. Это now, то, о чем and я this is хотел what бы вам I have been сказать doing as a Secretary сейчас, General of и the это United то, Nations, чем я занимался, as one of будучи the генеральным practitioners. секретарем ООН. When I was Будучи a high school boy, практиком, когда я my учился principal в told us школе, that директор школы нам keep your head говорил above the о том, cloud, что but make sure that вы your всегда two видите feet над головой must be firmly grounded on the soil тучи, но and move step вы by step. всегда должны That has двигаться, been the guiding стоять двумя ногами уверенно на земле и principle двигаться пошагово. which I have been trying Это to тот keep принцип, up которого я and practice всегда myself. придерживался So bear и with me пытался for time being, его which реализовать. I'm going to say Поэтому something прошу, about what we наверное, have to do вашего today, терпения, если я what буду we need говорить to do, вам сегодня and о how том, we что can make нам необходимо this сделать world сегодня и better как for мы our можем succeeding улучшить generation. мир сегодня для I'd like наших to будущих just поколений. to mention Поэтому two things about я хотел бы sustainable упомянуть development только пару and моментов how о we can устойчивом address развитии as a и о том, changing каким climate, образом мы changing решаем climate. проблему In that изменения regard, I'm very much климата. happy И в and этом honored to be отношении here with для меня это огромная former честь President быть of сегодня France, здесь François вместе Hollande, с бывшим with whom президентом Франции, господином Франсуа I have been Олландом, working с very hard, кем я работал and действительно I have очень been receiving a lot усердно of и, конечно political же, support from получил him. In fact, очень большую without политическую his поддержку от него, leadership и на самом деле and без его without the strong commitment лидерства of Chinese и сильной and American приверженности leadership, President Obama and President Xi и Jinping, американского we might not have been able to президентов say that proudly that we я have не made мог бы, наверное, с something, гордостью сказать, some что мы groundwork. все-таки смогли Yes, the сделать Paris Climate Change определенную Agreement подготовительную is работу, not a потому что perfect deal. конвенция It о has to be изменении климата augmented парижская and reinforced еще many не areas. завершена, она должна But быть that усилена, was мы должны еще maximum много различных on the секторов current туда system, добавить. Но тем не mechanisms менее, of в international текущей community системе led by the United есть Nations, механизмы that we were able, работы международного 197 member states сообщества, когда were able to
agree 197 on, членов, I стран-членов think, ООН смогли достичь согласия framework по этим to just моментам для того, contain чтобы the разработать rising хотя бы global temperature минимальные rise рамки below 2 борьбы degrees с Celsius by повышением the end of температуры 2100. ниже, чем I до am 2 proud градусов Цельсия до personally, and I'm honored 2025 года. that И на самом we деле have been для able меня to agree это on this предмет during my term гордости, что мы as a Secretary General. смогли достичь The этой year цели, когда 2015, я был I will be генеральным remembered секретарем ООН. as a landmark Вы помните, in the что history of the United Nations. 2050 The год UN General Assembly будет also adopted также the Agenda 2030, определенной вехой the для Sustainable нас. И кроме Development того, мы Goals. также разработали цели устойчивого Climate развития change до is 2030 part года. of these Изменение климата также 17 является goals. частью из этих But 17 without целей addressing, устойчивого without развития. managing this Но changing не climate управляя situation, all ситуацией, these которая 16 связана с изменением remaining климата, goals все эти will be 16 seriously остающихся affected целей or будут ruined. That is why значительно we have to испорчены или даже believe разрушены. that this И именно Astana поэтому мы Economic считаем, Forum что этот and Global экономический Challenges форум в 2018, Астане, а the также subjects we are мир discussing глобальных today, вызовов, would которые be мы обсуждаем extremely сегодня, important. будет очень важным. Now, as a former Secretary General, Будучи I бывшим have to tell генеральным you that секретарем, должен сказать while вам, что I am encouraged that хотя most of the для меня countries очень большим are very стимулом much является то, committed что under the большинство стран leadership взяли of на their себя respective обязательства presidents в or prime рамках ministers. своих But at под the same руководством time, своих I президентов и have to премьер-министров register my выполнить какие-то strong обязательства, но я одновременно должен concerns and высказать worry очень серьезную that some обеспокоенность countries и are not doing беспокойство в their отношении work. того, что не все Particularly страны when it comes выполняют to the эту United работу States, должным when образом, President особенно Trump когда has речь идет announced о that Соединенных US Штатах, would be withdrawing когда from this президент historic Трамп заявил о том, что он landmark собирается выйти из этого commitment for исторического humanity. вехового обязательства со Then how стороны can we человечества. expect Тогда that without чего мы можем ожидать, the joining and global leadership of the что United States, если without США showing their не dues? окажут, не покажут своей приверженности I этому sincerely hope процессу? that Я искренне as soon as надеюсь, possible, что US will как come можно back to скорее this climate в change ближайшее время agreement. США At the смогут same time, опять I'm присоединиться also к этому encouraged глобальному by соглашению. Но ground в то же время swelling support меня from очень the people подстегивает the business очень community большая, leaders серьезная поддержка со стороны and civil society других leaders. людей, от are социального doing общества, their от part. гражданского общества. Они We со have своей a работой strong справляются. partnership У among нас government, сформировалось business очень сильное communities and civil societies. партнерство между And they are all правительствами, united. And we are гражданским seeing обществом that kind of и encouraging неправительственными situation now организациями. Только happening таким in образом the very мы country, можем the United States, where their гарантировать, presence что эти has not been ситуации изменятся. helpful. И за исключением, конечно, Most of the Соединенных Штатов, major где ситуация provinces, не настолько Governors and more than 200 mayors of the United благоприятна. И States, более more 200 than мэров Соединенных 1,000 Штатов, более 1000 big business communities. местных They сообществ created Соединенных what is Штатов known as создали то, we что are сейчас still in. называется, We are still in. они называют «мы все Regardless of еще what с вами». the Независимо federal от government того, что has говорит been saying, председатель, that we will go руководитель on. правительства, We know that они this is the говорят, что answer мы продолжим for эту работу. humanity. Мы считаем, что это So хороший I'm ответ urging для again человечества. all И the я political призываю leaders, еще раз всех business leaders, политических and лидеров, civil society бизнес-лидеров leaders и to лидеров work together to make this общественности world работать better for вместе для того, all, чтобы for all and our создать succeeding generations. Distinguished ladies and gentlemen, поддерживать many этот мир countries для around the будущих world поколений. are Дамы и господа, actively transforming лидеры во всем their мире economy from стремятся к conventional to трансформированию low-carbon своей экономики economies. для того, чтобы перейти We have к already seen низкоуглеродной экономике. fascinating И мы все advances наблюдали that вот many эти вот nations have made. потрясающие шаги, Indeed, которые многие the share страны of green осуществили. energy И на самом деле is on the rise. доля And the cost of the renewable and green energy растет. И solutions стоимость has finally энергетических reached the решений, point связанных с where ВИЭ, it has наконец become достигла той точки, competitive когда with она может traditional стать конкурентоспособной unsustainable по отношению energy к sources. традиционным и And I might неэкологически highlight чистым the fact that источникам. Kazakhstan Я хотел бы подчеркнуть тот факт, has что been one Казахстан of the leading countries является одной in из these лидирующих global стран endeavors. в этих глобальных Kazakhstan's попытках. national green economy strategy in 2013 Концепция перехода к developed зеленой with the экономике assistance Казахстана, of the которая была United разработана в Nations 2013 and the году, European Union is a полностью shining соответствует example of this. тем направлениям, I которые also взяли took на note себя
of я Kazakhstan's Европейский Союз. commitment И я также to хочу providing отметить обязательства, которые взял 50% на себя Казахстан, of all о том, что electricity 50% by всей renewable and электроэнергии будет alternative energy производиться sources by альтернативными источниками 2030, электроэнергии к 2050. 2050 I'm году. convinced И я that убежден, the International Center что for Международный Green Technology центр зеленых launched технологий, by который был President Nazarbayev запущен in президентом 2017 Назарбаевым в will 2017 become a году, vehicle станет to lead хорошим инструментом, Kazakhstan to который позволит Казахстану complete возглавить its commitment. эти I think we обязательства have во всем to мире. Я emulate думаю, this что kind мы of должны initiative. поздравить At the Казахстан moment, и you may know поддержать that его в I'm этой now serving инициативе. as a Я president сейчас of the Assembly являюсь of the президентом Global Green Ассамблеи глобального GGGI. зеленого роста, GGGI supports governments to develop and implement their own low-carbon green growth policies. And I greatly hope that Kazakhstan's excellent leadership in this field will be added to these active global endeavors of GGGI to fight against climate change by realizing low-carbon, climate-resilient development. Distinguished guests, ladies and gentlemen, let me conclude my remarks by saying that human beings have overcome countless challenges in the past. We have dominated nature. However, now is the time we need to live together in harmony with nature. Nature does not wait for us. Nature does not negotiate with the human being. It is us, human beings, to harmoniously live together as nature goes. This is what I'm sending you a strong voice. I sincerely hope that this Astana Economic Forum return a forum can provide the momentum to discuss and find solutions to this end for our humanity. I thank you for your attention and commitment, and let's work together to make this world better for all. Rahman, thank you. Thank you. Thank you, Mr. Secretary General. Next up, it's my honor to introduce François Hollande, former President of France, who's going to discuss the cooperation between the old and new world and the status of Europe and European values in the contemporary economic landscape. Mesdames, Messieurs, je vous remercie de m'avoir invité au Forum économique d'Astana, ce qui me permet de retrouver le président Nazarbayev, avec lequel j'avais beaucoup travaillé pour l'amitié entre la France et le Kazakhstan, pour développer des projets innovants ici au Kazakhstan et pour favoriser autant qu'il était possible le règlement d'un certain nombre de problèmes. Je veux aussi dire tout le plaisir qui est le mien de venir ici dans cette conférence avec le secrétaire général Ban Ki-moon, qui a été un élément essentiel pour parvenir à conclure l'accord sur le climat lors de la COP 21 à Paris. Il y a mis toute sa détermination, son engagement, et il a réussi à convaincre des pays qui pouvaient être encore réticents à aller vers cet accord. Néanmoins, aujourd'hui, comme il l'a précisé lui-même, et même si le Kazakhstan, lui, fait sa part, beaucoup de pays sont encore en dessous des objectifs qui avaient été fixés, et il y a forcément l'incertitude qui est liée à la décision de Donald Trump de se retirer de l'accord sur le climat. Des experts qui m'ont précédé ont donné une vision du monde tout à fait encourageante et optimiste. Et ils ont raison. Il y a néanmoins aussi des tendances qui sont plus inquiétantes et qui peuvent mettre en cause le processus de transformation et de mondialisation. Et c'est là-dessus que je veux essentiellement insister. Il y a deux mouvements qui sont en cours au moment où nous parlons.
Le premier, qui a été présenté, c'est celui d'une accélération des échanges, de la mondialisation, avec plus de marchandises produites, échangées, plus d'informations qui circulent, plus de capitaux qui bougent sur la planète, plus de technologies qui nous permettent d'accéder à un savoir, à de la connaissance, plus d'intelligence artificielle qui nous donne l'espérance de davantage de bien-être, plus de formation pour les personnes qui peuvent être concernées par ces mutations. Bref, une tendance à la prospérité, à l'ouverture, à l'échange, à la compréhension, au dialogue. Et puis, il y a une autre tendance qui est hélas à l'œuvre en ce moment, qui est la restriction des échanges, la montée du protectionnisme, la mise en cause d'accords internationaux, la contestation du multilatéralisme et donc une incertitude qui peut bouleverser les choix économiques. S'ajoute à cette situation déjà périlleuse des conflits qui ne sont pas réglés, au Moyen-Orient notamment, mais aussi en Afrique, qui provoquent des migrations, le mouvement de population que l'on appelle les réfugiés. Et puis, il y a aussi le terrorisme qui soulève partout des inquiétudes et appelle des mesures de sécurité. Et c'est de cette confrontation entre ces tendances contradictoires, l'une positive, l'autre négative, que dépend le sort du monde. Si bien que si j'ai à faire un pronostic, à ouvrir une perspective, je ne crois pas que l'inquiétude doive se situer au niveau des technologies, de la science, qui apportent toujours des solutions en même temps qu'elles peuvent bouleverser les situations. Le risque n'est pas non plus dans une nouvelle crise économique telle qu'on l'a connue en 2008, avec l'éclatement de bulles financières. Non, le risque majeur, il est politique. Il peut venir à cause de décisions malencontreuses ou de situations mal gérées, de crises qui, à ce moment-là, de politique deviendront économiques, avec une montée du prix des matières premières, et notamment du pétrole, le retrait d'investissement de certaines régions, la restriction des échanges, l'élaboration de règles de plus en plus restrictives pour le commerce ou pour l'investissement, avec des dévaluations monétaires, et donc avec des conséquences extrêmement dommageables sur les peuples, et avec le risque d'un repli sur l'État-nation et le nationalisme. Nous sommes donc en attente de solutions politiques. Et parmi les solutions politiques, il y a ce que doivent faire les gouvernants aujourd'hui, dans le cadre de leur nation ou dans le cadre de grandes enceintes internationales. Il y a trois objectifs que nous devons poursuivre. Le premier, c'est la stabilité. Donner de la stabilité dans les règles aussi bien commerciales qu'économiques, que monétaires. Stabilité pour les parités, stabilité pour les prix, notamment des matières premières, stabilité pour avoir des règles commerciales qui ne soient pas mises en cause, et enfin, nous devons aussi donner de la stabilité dans les investissements. Le deuxième objectif,